чтение и в дальнейшем. Библиотеки очень нужны. И сам вопрос, нужны ли библиотеки, просто не совсем корректно. Конечно, они нужны. Какие бы технические средства не появлялись в настоящем и в будущем. Кому-то подходит информацию найти быстро по интернету, кому-то газетную статью просмотреть тоже по интернету. Но есть моменты, когда просто хочется взять в руки книгу, которая пахнет типографской краской, краской которую хочется взять и прочитать, будь то дома или даже где-то на отдыхе. Поэтому я за то, чтобы библиотеки обязательно были, и даже не возникал вопрос о их существовании. Конечно, они должны быть. У меня Незгодно своей коллегой я гадаю, что публичные библиотеки, по-моему, не должны такие проекты, не должны потребовать таких Но, в принципе, я еще хочу сказать, что до таких Вречарі традиційних, як ми маємо книжок, можливо, додати якісь більш комп'ютеризовані засоби, які також можуть дадуть змогу читати, положити свої знання, дізнатися щось, щось більше. Але тим не менше, книжки і самі бібліотеки, от знаєте, з самого дитинства таке мені привели знання, що бібліотека це храм, храм знання. І бібліотеки вони повинні скажімо так, нести цю ідею. Все начинается из таких маленьких свирек на космице, знаешь, как и мама любви камеры. И я петля его просил все Сложно добавить то, что было сказано, поскольку все было, в принципе, достаточно объемно и правильно. Единственное, что хотелось бы, чтобы больше, конечно, молодежи, скажем так, привлекалась к библиотеке. Почему? Потому что очень много компьютеров очень много отвлекающих моментов от книг, молодое поколение сейчас, к сожалению, меньше читает, поэтому такие проекты это просто, не ну, просто помощь, просто вклад определенный для развития интеллекта, для развития культуры и речи, для развития молодого поколения, по-моему, играет огромную роль. Спасибо вам большое. Я могу добавить к словам моих коллег то, что я с детства хожу в библиотеки и к сожалению, замечаю, что э, не так много государственных средств выделено на наши государственные библиотеки, и хотелось бы, чтобы библиотеки обладали большим фондом именно современных книг, современных авторов, как зарубежных, так и украинских. Вот это было бы мое пожелание, если бы это было услышано, было бы очень хорошо. И я считаю, что как детки, так и молодые люди они должны ходить в библиотеки и знакомиться как с классикой, так и современным фондом, которому, которое, должно, которое должно быть доступно для ну, обычного читателя. Спасибо. У каждого свое представление, какая она должна быть, но в любом случае это должна быть библиотека, где есть стеллажи, на которых находятся книги, журналы, другие какие-то издания. Естественно, какой-то зал, где должна быть э, всякая компьютерная техника, то есть для более быстрого поиска информации. Но то, что книги, настоящие книги должны быть в библиотеке, это однозначно. Спасибо. Я думаю, мы проеднаемся да, все. Да. До твоей думки. В принципе, сегодня, згодні, згодні все с этой думкой. Можно вообще знаете, что библиотека будущего, она а, чего-то трошки была схожа на библиотеку минулого. щоб ті майбутні покоління знали, як були в бібліотеках раніше, вони бачили ту теплоту, бачили скажімо так, той потік енергії позитивної, який носить бібліотеки в собі, і щоб ця частинка була присутня і в майбутньому. Бібліотека має залишатися бібліотекою, там повинні бути книги. А комп'ютерне обладнання, ні, то возможно, вона теж повинні присутня, але мені здається, бібліотека. Не может кардинально как меняться. Дело. Компьютер да. и обязательно. Да, да, и, да. и я хочу добавить, что библиотеки должны обладать достаточным местом, помещением, вот, чтобы это были большие залы, читательные такие, там где есть зал для абонентов, чтобы можно было и сесть, и спокойно выбрать литературу. Вот мне бы хотелось семена. Мы сотрудники посольства Аргентинской Республики, активные читатели, активно посещаем библиотеку, несмотря на то, что у нас у всех есть электронные книжки и компьютеры. Мы, тем не менее, никак не можем отказать себе в удовольствии перелистать странички. Любой, ну, какой-то новинки или даже старые книги, старые классики. Справжняя да. же книга. И очень благодарна, что у нас рядом библиотека, у нас рядом Наталья Ивановна, которая нам всегда помогает найти что-то новенькое и следит ну, за новинками, рекомендует, да. причем очень интересные книги. Поэтому это здание существует, скажем так, с каких 60-х годов. Я вот точно не могу. То есть я училась в институте, библиотека была. Я работаю, библиотека есть. И я надеюсь, что в дальнейшем все-таки библиотека будет на этом же месте.